Всем день добрый! Сегодня мы разберем один из нежелательных звуков в двигателе, а именно звук в нижней части двигателя, глухой, постоянный, похожий на стук. Отсюда и слово стуканул, стучит. Не знаю, как вам это рассказать, описать. Но, в общем, при запуске двигателя на прогревочных оборотах мотор вел себя нормально. Ничего не звенело, не стучало, все было хорошо. Добавив где-то там 2-2,5-3 тысячи, звук себя проявлял активнее и активнее. Слив масла с двигателя, увидели стружечку, ну, здесь уже было все понятно. Но, повторюсь, были моторы такие, когда сливали масло, стружки не было, но звук себя проявлял. Это была первоначальная стадия стука. Могу просто показать, к чему привел этот стук. Сколько проехали стучащим двигателем, я не могу сказать. Но чтобы сгорели шатуны, я вижу это первый раз. Как видите, им вот 3 шатуна у нас просто подплавились. Всем спасибо, до свидания. Надеюсь, ни у кого такого звука не будет. Пока-пока.